Сергей Аксаков. Плач духа березы. 30 лет красой поляны на опушке я жила. Шли дожди, вились туманы, влагу я из них пила. В дни засухи тень отрадну я бросала от ветвей. Освежала землю жадну, защищала от лучей. Все прошло. Не гром небесный разразился надо мной, а топор в руке безвестный подрубил ствол белый мой. И старик неутомимый, за грибами ты пойдешь, но березы столь любимой ты на месте не найдешь. Поперек твоей тропинки свежий труп ее лежит, и, творя себе поминки, тихо ветвями шумит. Обойдешь ты стороною безобразный мой пенек, с огорченную душою на безвременный мой рог, на судьбу мою столь строгу, и за что ж она казнит? На Ходьковскую дорогу вам понадобился вид.